сегодня речь пойдет о по эмоциональном награде специалистов, которые работают с травмой, и о вторичной травматизации психологов и психотерапевтов, работающих с людьми, которые попали в стрессовую ситуацию и имеют посттравматическое стрессовое расстройство или стрессовое расстройство. Чем отличается вторичная травматизация, попробуем разобраться и эмоциональное и как они связаны между собой. Замечено уже давно и описано в что люди, работающие с людьми в системе человек-человек, через время чувствуют себя не очень хорошо, эмоционально и физически не чувствуют себя не хорошо. И для описание их состояния. Человека для того, чтобы работать, продолжать дальше в системе человек-человек. Что включало в себя эмоциональное выгорание? Значит, оно включало в себя астенизацию. То есть у специалистов не было как бы сил работать с другими людьми. Они были быстро утомляемы и эмоционально холодными. У них был сниженный фон настроения. наблюдалось ощущение незавершенности контакта со своими пациентами или клиентами и чувство виновности. Дальше все больше, если человек продолжал работать и первые симптомы он уже пропустил, то тогда у него наблюдалось на нарушение режима сна и Наблюдались психосоматические реакции, особенно со стороны сердечно-сосудистой системы могли наблюдаться головные боли, могли наблюдаться мышечные боли, боли в пояснице, боли в спине. Также наблюдались так называемые психогенные реакции, то есть поток на -то навязчивых мыслей, каких-то навязчивых чувств и навязчивых состояний. Далее начиналось отношение изменения к себе личностное, отношение к себе как к специалисту человек очень часто обесценивал себя, потому что при эмоциональном выгорании он уже видел, что он не справляется с какими-то своими реакциями. И как следствие, для того, чтобы защитить себя, для того, чтобы не получать больше этого негатива, изменялось отношение к своим пациентам или клиентам. То есть он становился холодным, отчужденным. И, естественно, в таком состоянии эмоциональной холодности и отчужденности пациенту уже тяжело помочь, потому что доктор лечит не только таблетками, доктор, доктор лечит и добрым словом, я не говоря уже а о психотерапевтах, которые работают напрямую с людьми и используют свои эмоции, свое состояние как ресурс для своих клиентов. Если рассмотреть эмоциональное то можно увидеть его три стадии. Первая стадия это зона напряжения. Когда человек ощущает напряжение, он ощущает эмоциональную какую-то дистанцию уже со своими клиентами. Эмоции уже не такие яркие, они как бы являются приглушенными. Если пропустить эту стадию и не включить режим саморегуляции, для того, чтобы человек отдохнул, восполнил силы, ну, так, как это ну, принято, так, как э, он обычно их восполняет, у некоторых это может быть поездка на природу, у при других – общение с друзьями, у третьих – занятие спортом. То наступает вторая стадия эмоционального выгорания это стадия резистенции. Только наступает ощущение загнанности в клетку, такое впечатление, что у него нет эмоций силы Он может быть очень холодным по отношению к своим пациентам или клиентам и выдавать какие-то неадекватные... Мы обратили внимание на то, что происходит, ему ну, так скажем, пора отдохнуть, да, то наступает фаза истощения. Фаза истощения характеризуется тем, что у человека нет сил, и нет абсолютно эмоции. Он абсолютно, он абсолютно от, э, э, выглядит и чувствует себя отчужденным. Он отчуждается от своих клиентов пациентов больше не может им помочь, потому что помощь нужна ему самому. Что влияет, в принципе, на, на наличие или отсутствие эмоционального выгорания? Ну, первый фактор, который влияет на это, это способность к саморегуляции. То есть человек, чувствуя свое состояние, может уйти отдохнуть, отказаться от, ну, от выполнения какой-то работы и в это время уделить немножко больше времени себе. Если саморегуляция срабатывает, эмоциональное выгорание не наступает. Второй очень важный момент для профилактики эмоционального выгорания, это наличие коллегиальной взаимопомощи. То есть если человек постоянно находится там на спирвизии, на интервизии, отслеживает свое состояние, отслеживает свои отношение к клиентам, то есть шанс у заметить, когда это стадия наступает и что-то попытаться с этим сделать. То есть супервизии, интервизия, такой способ супервизии, который приемлем врачам и болитовские группы, он очень хорошо влияет, вот, сохраняя работоспособность врачей, учителей, психологов, всех, кто работает в системе человек-человек от выкарания. Ну и сейчас Немножечко да, о вторичной травматизации специалистов, работающих с пострессовыми расстройствами, здесь уже конкретно речь пойдет о психологах и психотерапевтах. И когда психолог и психотерапевт работают с людьми, которые пережили серьезную травму, серьезный стресс психологический в своей жизни, то специалисты сталкиваются с тем, что они рядом с своим клиентом переживают все эмоции, все состояния, которые переживает этот клиент. Только в таких случаях, по своего сопереживания, сочувствия, специалист может, может помочь человеку. И тогда, соответственно, режим режиме сочувствия чем может наступить так называемая вторичная травматизация. Вторичная травматизация страдают специалисты, работающие с травмой. Для того, чтобы отличить эмоциональное э, выгорание от вторичной травматизации, нужно знать одну вещь. Травма всегда делит жизнь на других То есть всегда нужно отследить четко моменты когда началось состояние. Если специалист работал с людьми, потерпевшими насилие, эвакуированными из зоны бедствий, то он всегда найдет момент, что его состояние началось сильно после работы с этими людьми. Тогда речь может идти о наличии вторичного, так называемого, посттравматического стрессового расстройства. Несмотря на то, что можно найти события, которые повлияли на состояние, на это работа с психотравмированием людьми, с последствиями их стресса и с их состоянием, то строительная травматизация все равно это процесс. Процесс, где... Психотерапевт, еще сталкивается с переживаниями с клиентом, клиент, он сталкивается со своей беспомощностью, потому что ну, здесь он не может сразу помочь. Процесс изменения клиента идет очень медленно, и при работе с посттравматическими стрессовыми расстройствами клиенты очень часто обрывают процесс психотерапии, потому как не могут встретиться со своими собственными болезненными переживаниями. При вторичной травматизации психотерапевта у него наблюдаются похожие симптомы, это симптомы, симптомы избегания, анемия, симптомы защитных реакций, очень схожи с теми защитными реакциями, которые были у клиента. В случае наличия вторичной травматизации психотерапевта ему желательно, даже не желательно, можно сказать, обязательно обратиться к своему, на свою личную психотерапию для проработки своих состояний.